На, моряк, пей. Давай, собирайся по полной программе, тебя ждут удивительные сейчас. Прямо незабываемые впечатления. Все, попил? Правильно, я тоже перед рыбалкой много не пью. Ты что, Катюня, приготовься. Сейчас такой Елисей будет клёво. Я ведро с собой взял. Друзья, всем привет, с вами Детский Рыбован. Привет, мои хорошие. Эх ты, Катюша, подожди, я не так хотел начать видео. Ёханый ты бабай. Стой, сейчас я поменяю картинку. А? Смотри, детвора выстроилась. Куда мы идем? На рыбалку. Ты что, кефаль будем бомбить и жарить, правильно? Да. А мою? Вот так надо начинать видео. Миланя, Елисей, дай мне чемодан, а ты возьми ведро. Ты что? Сейчас. Друзья, всем привет. Так, Катя, неправильно я стою, елки-палки. Надо же понимать, что где я же не на СТО. Нормально? Друзья, всем привет, с вами Детский Рыбован. Привет, мои хорошие. Эх ты, друзьяки, я вас... Спасибо. Как это? Уверяю, что мы что-то поймаем. А может, не поймаем? Ну, рыбы там. Катюня, я в таком аквариуме еще никогда не рыбалил. Пипец. Хочется сибаса гонять. Но с такой оравой не получается, елки-палки. В море у меня такие воблера есть, Елисей. Ты видел, мы были здесь в тот раз, в этом шикарном месте, и там вот хищник гонял. Иди сюда. За горизонтом мелких рыб. Вот туда нам надо. Ну, Катенька, Что, Сережа? ты если будешь такая зачарованная, то я тебя прошу, останься в машине, нам такие на рыбалке не нужны. Люди. Хоть поздоровайся с людьми по-гречески. Баревдзес, брат. Ага. Паракалор. Ну, погнали, тут недалеко. Возьмите лопатки ребенку, вы, рыбаки. Катя, мы не на лопату идем, мы на серьезные снасти. Только сегодня понедельник и в Греции выходной. Праздник. А, поэтому греки с праздником вас. У них по праздникам даже супермаркеты закрыты. Вот просто именно сиеста и все. И хоть ты с голоду помри, и никто тебе двери не откроет. Но у нас остался прошлогодний. Еще даже из Одессы хлеб. Идем посмотрим на одесский клюет. Девочки, let's go. Fishing kill it, короче. Гасить рыбу идем. Эх, ты, голос не вернулся, но я таки спою. Шаланды полные кефали в Одессу Костя приводил, и все бендюжники вставали, когда в пивную он входил. Синеет море за бульваром, каштан над городом цветет. Наш липован берет две удочки и за кефалью тихо прет. Опача! Ну идем, все, я теперь спел, все традиции соблюдил. Короче, вот этот, все традиции, понял? Милания, идем! Катя, покормите вашу дочь. Давай, догоняй, догоняй, догоняй. Оп, Мазила, смотри, пас налево, пас направо. Давай домой. В труселя, там хуже не будет. Ой. Не, ну ты довольная, но зачарованная. Тебя что вот этот вот аромат манит. Я себе отдыхаю, Сережа. Смотри, местов мы уже здесь много посетили. Местов, но я мест. считаю, что вот это вот самое, здесь просто пахнет медом, ладаном. Я не знаю, что тут деревья излучают. Смотрим, что за свадьба По всей происходит. вероятности, это сосны цветут, мне кажется. Ну, аромат просто бесподобный. Высокогорный. Миланя, иди сюда от воды. Когда зачем вам качаются ведро? фонарики ночные. Потому что я пока его полное не заполню, мы отсюда не уедем. И темной улицей опасно вам ходить, я из пивной иду, я никого не жду, я никого уже не в силах позабыть. Пойдем, ничего страшного, сейчас по супчику. Я пошли. из пивной иду, я никого не жду, я никого уже не в силах полюбить. Давай ручку, мама. Мне девки ноги целовали, как шаленые. Одна вдова со мной пропила, отчий дома мой нахальный смех. Всегда имел успех, а моя юность раскололась, как орех. А мой нахальный смех всегда имел успех. И моя юность раскололась, как орех.
Ульяночка, иди быстрее, Елисей дорогу знает. Катя, там ее столько, я тебе говорю, и побольше, и поменьше. Ёшкин ты кот. Это нас Кристина. Кристиночка, спасибо огромное. Кому надо, вот вам телефон Кристины. Будете в Греции, не пропадете. Такую красоту покажет. А? Олимп-то виднеется. Это она нас сюда на черепах привезла. Так по мне лучше, чтобы кефаль была. От черепахи то такое. От ней листятся и вернуться. О, побежала рыбачка, побежала рыбачка. Катя, ты их намазала по полной? Ну, намазала. Потому что ветер такой, а солнце ух, кусючее. Блин, давай быстрее, сейчас рыбу все распугают. Средиземное море красивое, да? А Эгейское это вообще просто эгей какое. Милана Сергеевна, одевай башмачки. А, без них-то поприятнее, да? По теплому песочку. Вот это аквариум. Так, Люк, ты там не купаешься, слышишь? Дети, я вам рекомендую, смотри, прямо вот здесь вот сидеть и лапаться. Елисейка, ведро нам надо, Люк, иди там сюда. хлеб. Люк ушел, не пугай мне рыбу, Катя, посмотри сколько. Иди выбирай, какую тебе зашпионить. А? Прямо есть аж толстолобики такие толстенькие, вкусненькие. Смотри, блин, кобыла. Вообще кобыла. Я тебе говорю, все. Елисей, запомни вот тот рот. Там грамм Тут, 370. наверное, неинтересно рыбалить. Хотя, А, угомоните что ваши интересно? таланты, елки-палки. Люк, пойди поймаем ртом. Если бы ты мне, Ага. как это, брала детей на себя, а я бы здесь от всей души с хорошим настроением талапался по берегам вот этого замечательного моря и искал себе каких-то там агрегатов да побольше. Оно бы мне и не надо было. Но я же у тебя привязанный. Поэтому и ловлю вот в аквариуме. Ну давай, забрасывай. Ты что, нет, там есть прямо здорово. А я не знаю даже с чего начинать. Смотри, у меня тут, короче, есть турецкие прибамбасы. Я же думал, что мы заедем, купим свежий хлеб. Пап, а где моя удочка? Солнышко, будем с тобой на двоих бомбить. Миланька, здесь ничего не трогать, здесь просто все острое, поняла? Отходи. Так, держи вот так вот ее стоя. Самое главное, катушку в песок не опускай, поняла? Катя, все хорошо. Что ты целуешь ее? Ты целовать надо рыбу. И отпускать. Но отпускать мы навряд ли будем. Йо-йо-йо-йо-йо-йо. Так. Это полотенце для чего? Там был мой телефон, лежал завернутый. Он теперь лежит там. Там песок. Верни, пожалуйста, мое полотенце. Зачем оно тебе было нужно? Только айфоны в полотенце заворачивают, понял? Запомни, что айфон тебе А не ты нужен. его для чего хотел, вот мне интересно? Чтобы на него положить свою сумку. Потому что в этой сумке, Катя, запомни, живут самсунги. Ну так сумочку на песочек положи, и нормально будет. Ты что, это ж Марат подарил, она же кожаная. Марат, он с ней носится больше, чем со мной. Так, дети, где я только что это видел, смотри. Я прямо из Одессы с собой захватил вот эту удивительную конструкцию. Папа, оно у тебя прям на руке вот так вот было. Любовь моя, это не просто на руке, это вот такая приспособа, типа нашего макушатника. Ты еще не знаешь, что это такое? Ну, то, что рыба любит сосать, да. Да. Это... А вот это вот, сюда обматывается хлебушек. Сейчас. Только я не знаю, хлеб должен быть свежий и горбушкой вовнутрь. Делается вот такой вот колабушек. Красивые вот тут. Любовь моя, будут О, лучшие рыбы. О, у тебя рыбачка. тоже удочка. Так. Короче, вот такой конструкции. Хлебушек. Вот видишь какой? По идее, помнишь, как мы экмек в Турции покупали? Да. Ты берешь кусочек, ломаешь, горбушкой вовнутрь, мякушкой наружу. Ну вот мы сейчас делаем почти то же самое. Вот так вот возьмем,
хлеб вот этот вот забамбулим. Может, здесь в Греции и по-другому рыбалят. Я еще не проверял. Хорошо. А что мне делать? Все. А теперь вот так вот берешь и наматываешь. Обматываешь хлеб, чтобы он не распадался максимально быстро. А дальше вот так вот крючки просто торчат. И посмотрите, что будет. Самому интересно. Ты что, кефаль эгейскую я еще не ел сегодня. Пчелка, уходи. Мы тебе дадим хлебушка Люк, потом. иди сюда. Куда ты пошел? Сиди. Молодец. Ого, какая у тебя. И вот так вот просто по кругу, по кругу, по кругу. В Турции все так кефаль рыбалят. Так, крючочки, ну я их потом подровняю. Понимаете? Аккуратно. И вот этот вот крючочек. А ты Сейчас будешь закинем. вдаль закидывать? Ну как вдаль? Ну, или сюда вот прям видно. Да недалеко. Все, вот это вот сейчас зафиксирую. Крючки поправлю. Ты помнишь, каких они кефали? Ну, они прямо именно с моря кефаль выдергивали. Там такие по 4 килограмма. Так А они может с быть, берега, еще они больше. с берега ловят. С пирса, вернее. Так, давай начну с этого. Коля, брат, извини, пока не твой спиннинг у меня лежит на очень важные дела. Ага, он его целует и обратно кладет. Целует и обратно А кладет. я его потому что еще очень люблю. И прикасаться никому к нему не разрешаю. Елисейка, держи удочку. Давай, я сейчас экспериментально. Ты посмотри, что происходит. Хочешь прямо здесь? А? Да, пап. Да это как-то совсем Ну, кощунственно. смотри. Вот кидаешь и понеслась. Да. Вот теперь, пока большая не засосет. Ё-моё, что там творится? Одна хоть поймала? Пока еще нет, пока они футболят ее. Надо, чтобы большая зацепилась. Ты посмотри, они прямо кусают ее, Катя. Уже есть там. Нужна крупная, только крупная сможет. Малышей не трогаем. Там уже зацепили. Тихо, тихо, тихо. Где агрегаты? Агрегаты уходят. Там одна там. Слышь, одна уже нашампурилась, да? Катя, я тебе говорю, ты посмотри, какая кефалька, я в шоке. Целое ведро, ребята. Катя, И что, их можно кушать? ты что, это ж деликатес, ё-моё. Да баба Катя таким торгует, ты не успеваешь очередь занимать. Елисей, А это больно? оголяй ведро. А это больно? Кому? Ей? Там у рыбы притупленное чувство. Поэтому все нормально у нее. Ты что, она путала тут, елки-палки. Ну ничего, не без этого. Миланя, смотри, папа рыбу поймал. Смотри, ням-ням будешь? А? Она еще живая? Да. Кефаль настоящая. Хочешь целоваться с ней? Подожди, у тебя будет жених нормальный. Ведро готово. Папа, несу. А сюда воды не надо? Надо. Елисейка, ну держи удочку, сынок. Просто так вот держи. Смотри, чтобы Помой, Милане не помой. поймалась. Давай сюда. Все, все хорошо. О, все хорошо, еще помой. Оп. Молодец. Тихо, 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 меня не поймай. Я тебе говорю, рыбалка просто. Это ты что? Катя, шикарный бизнес-проект, елки-палки. Дайте мне. Я рыбалю, ты торгуешь. Все, будешь тетя Соня здесь на этом базаре в Салониках. Шоня. По 100 евро будем пихать, а? Для приезжих, пока они курс не узнали. Дайте я. Пап, дай мне. Сейчас. А можно я в руку? Давай я сейчас, чтобы долго не задерживать, Кого, меня? еще раз закину, но подальше, чтобы туда покрупнее. Фас. Смотри, смотри, Мог бы смотри, и смотри. подальше уже закинуть туда. Да куда еще дальше, Катя? Уже поймалась. Я хочу, чтобы штук 5 сразу взялась. Нет, Сорвалась. я хочу, чтобы 100 поймалось. Может тебе, Елисей, этот на отдельный крючок засандалить хлебушек? Миланя, ты куда пошла? На один мне оставь. Кап-кап не здесь надо, кап-кап. Смотри, прямо такие, Катя, удары бешеные, удары дикие. Я тебе Один говорю. крючок мне Где Ой, черепаха приплыла. Где? Вон только что голова показалась. Да? Она смотрит, что за дурдом тут происходит. Так покидайте хлеб. Слушай, самое главное, подожди хлеб, чтобы мы черепаху не поймали. Я такое ощущение, что я так лучше поймалась.
Люк, ты куда пошел? Люк, Мне куча не поймала. Люк, иди сюда. Вот там я вижу. Опача! Катя! Я тебе говорю, клюет, что дурная. Пипец. Ты будешь ее жарить? Да не, поцелую отпущу. Ну серьезно, Самой покушать хлебушка. покушай. Можно, пап? Можно. Смотри, Люк сидит, хочет тоже рыбу съесть. Люк. Жалко. Стой. Опача. Давай этот. Так, хорошо, как же нам крупную поймать? Подальше кинь туда, вот к тому кусту большому. Да, ну Да, её подальше. она, говорю. да она сходится сразу, что подальше, что поближе. Пап, сделай мне пока. Сейчас сделаю, сынок. Сейчас у меня хлеб весь этот сдолбит. Мелкая не дает крупной подойти. Пап, пчелка у тебя очень пчелка. Где? Кш. Кыш. Блин, ничего не. Я тебе говорю, просто шедевр, а не рыбалка. Давай, гай, гуй, цоп цабе. А что нет? Я хочу тоже порыбалить. Сейчас все будет хорошо у вас. Ты что, счастье случилось, Марат? Я тебе говорю, я за нас двоих буду шмалять. Вся рава. Давай крупная, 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 давай. Пожалуйста, крупная. Прямо баскетбол какой-то. Смотри, Миланя, что делает. Миланя, ты меня сейчас прикормишь всю рыбу, она потом есть не будет. Так, девочки, не мешайте мне клевать. Пап, сделай. О, вот я туда и О, хотела. ух ты, что там агрегаты Так поплыли. вот туда вот к тому Ох, я кусту крупняк. надо. Там именно крупная такая, хорошо вот. крупная. Так тебе девочки прикармливают мелкую, видишь? О, девочки, вы молодцы, а крупная пусть именно. Ты что, давай одну на килограммчик, на 2, может быть, на 3 или 5. Поймал? Так, одна уже засандалилась. Да хочу штук 6 за раз, чтобы не дергать лишний раз. А то уже руки болят крутить. Я тебе говорю, картина маслом. О, ну. Подсекай. Не, вся один как в один, ты поняла? Вау, вот тебе и вау. Только они сейчас тебе весь хлеб скормят. Тихо, одна уже выпрыгнула. А ну вернись обратно. Вот так. Она же шофорель дурная, против нее не доклюют. Это я буду вот этот хлеб есть. Ешьте весь, кроме этого тостового. Я тост ела. Черный, кушай, этот можно. Это можно? Да. Ну все, вы мне весь клев спугнули. Да, этот кушай семечками, он полезный, ну его баню. А нет, клев на базе, на базе, на базе, на базе. А маленькая сколько? Смотри, прямо дуркует рыба. А мне лучше маленькая. Обалдеть. Кишит. Я помню. Держи. А чё же именно крупная? Да, маленькая не дает. А не, есть там есть такие тела, переворачиваются. Да влупим крупную, все будет нормально. Я ловлю рыбу. Опача, ты видела? Да. А? Ты что, дуркует? Да, ты с такой компанией, что, конечно, у тебя все гораздо хлебушек кушать. Сейчас застегнем.
Люк. Люк. Ты что, вор? Ах ты ж сорвалась, блин. Забавит меня ваша рыбалка, товарищи. Пап, одна выпрыгнула. Да ты что? Лови ее. Да руками бери ты, рыбак. Кто что? Кто грызет, кто ловит, кто лейкой поливает, кто рыбу лопатой собирает. Команда. Давай, сынок, я тебе соберу удочку, а то это никогда не случится, правильно? Все, а ну-ка, принцесса моя, стой. Вот так вот стоит. Смотрите, чтоб Люк хлеб не зацеловал этот. А то он в ведро не влезет. Блин, здесь надо свой хлебзавод иметь, елки-палки. Оно его так сносит, что обалдеть можно. Так, не сильно затягивать. И чисто фиксация. Это ж надо было столько на рыбалку мне хотеть, елки-палки, чтобы попасть в такой рай сразу. Вот это да. Чем бы дитя не тешилось, лишь бы не плакала, Сережа. Катя, ты никогда не поймешь, и вряд ли ты планируешь. Понять или что я должна планировать? Что такое рыбалка? Я показала, Елисейка. Что? Это что, Абрамович? Ага. Не узнаю его в кепке. Ты видишь, какая? Катамаран. Дети, копайте сокровища, Елисей, там по-любому должны быть зубы пирата, я тебе говорю. Он на этот остров Тартуга приплывал. Катя, приготовься. Что? Я его плавничок готовила. Ну и что? Я тебя умоляю. Что ты видишь, далеко кидать? Ну попробуй вот туда. Катя, я могу на другую, Ну ты попробуй на раз, другую вот сторону смотри. кинуть. Опа, молодец. Еще надо будет чуть-чуть дальше. А зачем она сейчас начнет заводить мне в заводь? Туда, поняла? Я боюсь, что сейчас рыба начнет уводить, и что мне потом? Применить свои профессиональные качества рыбака. Да я просто Или оборву, и мне тракториста. будет жалко. Смотри, смотри, смотри. Катя, блин, ты на рыбалке, снимай поплывок. Да что кусок хлеба плавает и все, что там снимать? Сейчас, смотри, я нашел акула сейчас раненого чует за километры. О, дискотека. Елисей, отойди, чтобы я тебя не зашибил, когда я буду потекать огромную рыбу. 3 килограммов. Опача! Я тебе сказал, Катя, смотри, смотри, агрегат просто, кабан, кабаняка. Я тебе говорю, Катька, маме отвезем. Я в шоке. Марат, смотри, с первого раза. А кто тебе сказал, куда закинуть, а? Люблю Понятно? тебе, маниш мене, дурманиш, люблю тебе. Люблю. Держи. Юний спінінги удочку. Смотри на Люка. Сердце моє ти раниш. Елисейка, держи аккуратно. Тихо, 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 тихо. Стоп. А Опа-на. где у тебя щипчики, которые тебе Галкины прислали? Да которые щипчики тебе здесь не надо, у него- жизненно были необходимы. То для большой рыбы я еще буду, я тебе не говорил, что я дальше планирую с Елисеем Сибаса гонять. Так. Ну все, короче, можем смело идти домой. Рыбину мы большую поймали. Тихо, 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 тихо. Да, Алексей? Покупаться еще нужно. Сейчас и покупаемся. Алло! Что? Да лови. Ульяна, не ори. Он схватил рыбину. Ну и что? Так он же тоже на рыбалке. Не только же репихи ему хватать. Ну не из ведра же, Люк. А, мой золотой мальчик, мой хороший, мой любимый. Слышишь? Он так ее лапой держит. Лапой держал, да. Помимо того, что он охотник, так он еще и рыбак. Ой. Настоящая Ой, какой полноценная насмешливый. липованская собака. Не, не снимай панаму. Ничего, что мокрое, зато не печет голову. Катя, Аня. Катюша, А, нам много не надо. Сейчас каждому по рыбке поймаем и хватит, правильно? Моя ты любовь.
Ты долго там еще возиться будешь? Она же ее кувыркает, понимаешь? Ну и что? Ну как, а крючки надо высвободить. Опача! Сейчас, сынуля, давай. Да, А что ваша отличные. Милане без кепки? Одень ей, она не слушается. Вот туда ты говоришь, да? Там крупняк. Нет, ты чуть-чуть не докинул. Ну, кто первый, девочки? Смотри, куча мала, куча мала, куча мала, куча мала, куча мала. Да давайте кто-нибудь покрупнее опять. Дайте нам еще. О, вон черепаха, видишь, плывет? Нет. Катя, вон голова, вот ты тоже мне дикая. Ну я ж смотрю, Вон твой фильм. я тебе так увеличь. Вон черепаха, видишь? Главное ее не зашампурить. Я вижу. Она здесь не при делах. Ульянушка, иди смотри черепашку, солнышко. Вот она, вон нырнула. Вон, видишь, вон? Она улыбается. Видишь? Видно Улыбается, головочку? Да, улыбается. точно. Дайте кусочек хлебушка темненького, сейчас мы ее кинем. Пусть она кушает. Я рыбу бью. Да договорятся, это ж природа. Сейчас я рыб отвлеку. Дай я кину, дай поближе кину. На, все, бери, Нет, все мам. мне неудобно. Эй! Интересно, как она тут у рыб Да еду нет. забирает? Зачем такие большие зайки кидать? Я не кидаю. Это черепашка. Ниндзя-черепашка. Миланька, аккуратно. Поймал еще один. Еще одна Еще хорошенькая. один. Сколько там у нас рыб? Тебе, мне, туда-сюда. Аккуратно, кефаля, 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 кефаля. А что это здесь? Какая-то заводь? Как так получается, что здесь вот такая лужа? Я думаю, что где-то с горной речки сюда потихонечку что-то стекает. И получается вот такая вот... Ну, я не пробовал, это, ну, наверное, пресная вода. Ну так попробуй. Так, черепахи. А, видишь, они подплывают. Ну, вы кормите черепаха, я буду рыбу Так ты же меня выстегивать. Снимать заставляешь, ревняешь. Ульян, смотри. А вон, видишь, там тоже черепашка. Вон. Ага. Все, давай еще одну я ловлю на коня и Да неужели? все, и кормим черепах. И купаться пойдем. Тихо, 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 кулечек. Эх, Да шо, иди сюда. Сережка. Люк, хватит есть хлеб. Может, он в прошлой жизни тоже был черепахой? Да, или рыбой. Нельзя, скажи. Нельзя, Люк. Ну-ну-ну. Ну-ну-ну, скажи. Вот так вот. Ну-ну, солнышко. Ох, Елисей, ты и траншею выкопал. Ничего себе. Ты что, хочешь соединить этот водоем с морем? Миланины тапки закопал. Ты. Ну, крупные есть, ты видишь? Я думаю, что здесь 1,5 кило. Просто Да надо ладно? охотиться. А может, с того бережка надо, хотя там огорожено, видишь что? Люк! Там уже Катька, я тебе сказал, что клюет, я подсекаю. Меня Ты чуть не что? убил. Не убил? своим хлебушком. Не лезь под рыбалку. Хватит уже есть этот хлеб. Вот бы тебе счастье было, если бы ты тут один стоял, да? И никто мне не мешал? Ага. Точно. Так может мы пойдем? Может, и пойдете. Сейчас только эту осу отгоню. Она пошла отсюда, мне некогда. Я уже кушать хочу. Ну, идем, я вас покормлю. Рыбой? Катя, у меня же с собой, скажи мне, от Натурхайка есть все. И горелочка, и газовый баллончик. Ага, и сковородочка еще скажи. Вот сковородочку не брал. А не понимаю, зачем тогда горелочка и газовый баллончик, если нет сковородочки. Я тебе кофе хочу варить. Так у тебя и турочки нету. Катя, еще одну рыбу, чисто на коня. Я тебе дико извиняюсь, пожалуйста. Репеи мы из люка уже вытянули. Колючку из Елисея вытащили. Я это какой-то, блин, я что, виноват, что я Пороблено. только спиннинг беру в руки, так сразу что-то происходит.
Давай, мне надо одну крупную особь. Знаешь, как ты вот хочешь ловить, а я хочу вот там вот под шезлонгом, на шезлонге, вот под тем зонтиком лечь, тихонечко лежать. И тоже, может, с удочкой даже, ты знаешь. А, Сереженька? Видишь, как? Катя! Это называется нереализованные мечты. Опа, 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 сорвалась Опа, опа, опа. Да поймай обезьяна. же вот такую вот Да я бездельную хочу что-то успокой. так, чтобы в рот влезло, елки-палки. Не в свой, в твой. Как дела? Катя, сними рыбалку, ты будешь детей еще снимать регулярно и постоянно. Там Я такая тебя яхта умоляю. красивая. Нормально все? Кажется, нет. Слава богу. Колючки нету. Отлично. О, хорошая ты вилка, Сережа, Катя. что это было? Я тебе сказал, что кило 1,5. Ты что, издеваешься? А может надо было бомблером или как там, вот это то, что по дну там, то, что так... Нет, это же не Цик-цик, хищник, цик, это не цик-цик, хищник. цик, Просто цик-цик, цик. только что чуть королеву кефали. Ты видела, какая бочина? Ну, наверное, видела. Да не они знаю. бывают и по 2, и по 3, и по 6 килограмм. Реально? Не знаю. Ну, моя была больше всех по-любому, та, что сорвалась. Опа, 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 увело. Ух Да ты. зачем ты дергаешь? Я подсекаю, Ты не даешь Катька. ей вообще Все, весь хлеб присоединиться. рассосала. Что ты за человек такой? Ты вот меня не слушаешь. Вот всегда надо слушать. Опа, умную- есть. Иди Женщина. сюда, моя любовь. Ты что, тоже неплохая. Короче, друзья, Талюк, тихо угомонись. От всей души. От всей души с хорошим настроением побывал наконец-то на рыбалке. Непонятно где, аж в Греции, Одесский Липован. Поймали так, чисто на сковородочку себе пожарить, ни больше, ни меньше. Солнышко, поцелуешь ее дома в жареном виде. Всем пока-пока, чао. Рыбальте, мои хорошие, не слушайте своих операторов, ну их в баню, ё-моё. Как это не Ну, слушать? Катя, ты видела, какая... Я тебя умоляю, давай мы это снимать не будем, но я хочу влупить эту королеву. Ты что, такую я еще не жарил? Кать. Сереж, да красивый, ты красивый, как Аполлон. Люк! Люк, Вот ты нельзя, даешь. Люк! Тихо. Люк! Я видела, да. Посмотри на него, хозяин. Где он там уже? Познакомился? Люк, ко мне. Слышь, а что, ребята, не знаю, как перейти этот... Моё Скажи, что здесь не солнышко. глубоко, Моя Катюша. послушная собака. Молодец. Кать. Молодец. Да что, Сережа, я вас... Ты знаешь иностранный язык? Какой? Иностранный. Да ты что, Скажи, думаешь, что здесь не глубоко можно проходить. ты Может, не думаешь, знать. они не видят конца этой лужи, в которой ты рыбалил? Там остался кусочек хлебушка, вот я, может быть, чисто вот еще разочек. Все. Чтобы они доели, я его уже не трогал. Ты что, смотри, прямо сальтухи. Дельфины, Елисей. Это эгейские дельфины. Блин, ну то было здоровое. Может, щука? Опача, опача. Маленькая. Иди, это отпустим, да, поцелуем и отпустим. Люк, куда ты побежал? Ты посмотри на него. Пошел. Тихо, тихо, тихо. Люк, Всё. ко мне. Эту отпускаем. Все, плыви, родная. Кать, а вода не соленая? По крайней мере, рыба так точно. Ко мне. Ульяночка Всё. придет сейчас. Валим. Ульяночка. Валим, держи спиннинг. Пошли, пошли купаться, выкупываться. Я хочу кинуть. А, ну дай же ребенку. Сейчас ты порыбачить, кинешь, да, ёлки-палки. сейчас тебе сделаю. Так, хорошо, держи спиннинг. Сейчас, мой котенок, я тебе сейчас опять здесь распутаю. Мама, у меня, наверное, там нету. Да и слава богу, елки-палки. Как? Пришел, говорит, вынимайте. Мама, ну реально рыбка. Пусть он сам себе быстрее достанет. О, достал таки. А мы вчера девочку вот эту бельгийскую встретили. В деревне гуляли вечером. На ярмарку какую-то случайно попали. Тоже идет девочка. А, кавалерша. Ну, вся бритая какая-то, понял? Да. Посещает эти салоны. Для депиляции. Да, вся выбритая такая. Так я вот думаю, может и нашего тоже к барберу сводить. Что, не, хочешь, чтобы был волосатый? Ну, тогда надо будет и пихи ему чистить. Зато он будет получать первое место. 100%. А вы что делать собираетесь? Я хочу зарядить Елисейке
Я ж с ним на рыбалку пришел, не с тобой.